Если у вас есть мокрый кашель, сухой кашель, проблемы с легкими и тому подобное, я вам покажу суперэффективный способ, который можно попробовать без лекарств в домашних условиях. В течение 1-2 дней кашель пропадет. Берете пленку, которая находится на грецком орехе, и отвариваете в течение 10-15 минут. Закройте крышку и далее тоже 10 минут. Дальше процедите и пейте 1 стакан утром, 1 стакан вечером. Вечером обязательно перед сном. Можно добавить 1 чайную ложку меда. Эффект будет еще лучше. Чтобы не пропустить полезные рецепты, подписывайся на наш Telegram. Ссылка в шапке профиля.